я 17-й год целый, то ли простыл, что не могли определить диагноз. Я вот сюда обращался, сколько здесь целый год почти валялся. Считай, месяц не приходил, я лежал. Потом я попал в республику, и мне сразу там поставили. Это я в апреле был, обнаружили это, ну, астму мне В поставили. этом году? Да, в апреле. И 7 мая меня госпитализировали. Я пролежал, правда, полегче. С какими приступами вас Ну, астма. Астма? Отдышка, слабость, головные боли, все, ну, типа Как вообще эта астма у вас проявлялась? Симптомы астмы? Ну, задыхался. Задыхался вы что, идти не могли вообще? Ну, вот, как вам сказать, физически вообще вот, чуть-чуть нагрузку даешь, задыхаешься. Тяжесть, мокрый, слабость очень. Это. А вот потом я попробовал вот ваш препарат. Тысячелетник. Да. 6 упаковок вы пропили, да, я 6, слышала? А потом я вот пропил, вот начал пить. Мне, конечно, полегче стало. Я сейчас хоть, я раньше работать дома, вот, я уж не то, что в огороде, не мог. Я чуть-чуть, я все, я сажусь. Задыхались, да? А сейчас за мотоблоком хоть бегаю. А врачи вообще что говорили? С чем связана эта астма? Вы вовремя просто не лечили свою простуду? Ну, да? я год здесь ходил. А что? Ну, они не могли бы у нас поставить. Это только в республике поставили. А, то есть вы год заходили, не зная диагноза? То здесь, то у вас температура, то здесь. Ну, сейчас я вот намного легче чувствую себя. И вот решил вот второй раз. А почему именно вы тысячелетник решили приобрести? Кто вас вообще Вы в газете сюда смотрели? привел? Вот, по объявлению. я приехал. А лекарства что, не помогали, раз пришли к нам? Ну, это временное явление, понимаете? Вот ингаляторы, ну, часа на 3. Вот сейчас я принимаю ингалятор, если вот, когда вот сильно в душе есть, я пользуюсь. Хорошо, вы 6 упаковок тысячелетника брали в прошлом месяце, да? 9 июня я приезжаю. А, 9 июня, да? Хорошо. А конкретно вот поясните, какие улучшения вы почувствовали от тысячелетника? У вас прошла одышка? Одышки нет. Ну, я сейчас Одышки физически работаю, понимаете? Я телегу с песком, и сейчас вот к жене вот, у меня 1,5 КамАЗа песка перевозил потихоньку. Ну, я Все ж не- сами. Ну, я не то, что вот это, я поработаю немножко, отдохну. Но я то ли меня телега держит, то ли я тогда не понимал этого. А сейчас немножко я себя почувствую. Теперь вы телегу Ну, и держите. теперь я выходит держу. И получается, еще ингалятором теперь реже пользуетесь. Ингалятором я вот сейчас стал пользоваться утром и вечером. Редкий случай, вот, когда вот погода пасмурная, вот, когда вот прижмет, или я физически что-нибудь вот на улице в это время. Вот разок можно. А кашель прошел? Ну, кашля я сейчас и сплю, и кашля нет. А вы даже могли ночью просыпаться А с я этим и ночью, кашлем? как не продаю, я ночью вставал и уходил из дома, куда-нибудь в санузел, чтобы дома не будить никого. А, у вас до Я- такой степени сильный кашель был, да? Задыхался, аж от кашля тоже. Там температура ничего, мокроты даже не шли. А сейчас спокойно А ночью сейчас спите? я ночью сплю. И мокроты нету Да никакой? нету ничего не такого. Вы как бы полны, как бы Я щас, жизненной ну, там жизненной энергии, не радости то, у вас, не то слово. да? Да.